Снова я, Стар Сережа, и мы продолжаем добивать этих зомбези. Да, в Сталкере ветер времени. Прикольные чуваки, короче, эти зомбези погибают быстро. Кто-то один остался. Ах, где шляется, я не понимаю. Где он может шляться, вот, ребят? Ну вот такому, да? Здрасте! И вам не хворать, да. Все, падает. Все, наконец-то. Сейчас, я надеюсь, хоть что-то мы сможем забрать хорошее. Целков. Ну, неплохо, хорошего. Лутецкий хороший. Как бы сказал Сидорыч, неплохо, хороший товар. Ну или хабар. Ну сам точно не помню фразу Сидорыч. Извините. Опаньки! Ну с вас аптечки подтягиваются, это хорошо. Так, я знаю, что здесь есть какие-нибудь мешки, поэтому давайте чуть походим, тут проверим. Мало ли какие-нибудь патронки там найдем, еще что-нибудь стоящее. Да, я говорю, вот. А, что-нибудь там найдем. Вот, нашли уже. Пару бинтиков. Иду. Ну, хорошо, да. Что у нас еще может быть? Вот, ящик какой-то странный. Инструменты. Сразу. Это точно инструменты. Да. Ну да. Да, это инструмент. Все. Инструменты, ребят, заживем сейчас, если продадим еще правильно. А вот и сундучок, про который мы думаем. Ну-ка, что тебе? Вот царь ничего. Хорошо, какие-то схемки еще. Ну давай возьмем. Идем к базе, короче, все, ребят. Набор инструментов это уже плюс. То есть мы его продадим. Все, любые деньги. Патроны купим. Оружие. Раздарить патроны. Нужно продать. Все. Заживем. Все. Вроде бы этот чувак наш базе, он все принимает. Что за задание нам деньги заплатит? Так это вообще все круто. В шоколаде будем. Ну, чтобы этот шоколад не превратился в бомбу. На пороховой бочке. Это видео, наверное, будет коротким, потому что по времени. По времени еще много чего монтировать надо. По другим видосам. Потому что, извините, если это видео будет очень длинное. Ну, хотя и вам это будет хороший плюс. Мало смотреть, да. И мне тоже будет хороший плюс. Вечером. Проверять, пересматривать свои видосики. Потом думать, что я не так делаю, что я так делаю. Ученых, ну, на поиске ученых мы уже точно прям в следующей серии. Ну, сейчас походим, попробуем. Убиваем за двоих. Сейчас мне даже было прикольно их убивать, этих вот зомбезичков. Так красиво ложатся. И главное, калаш я не зря попал. Прям мощно уложил-то, я так скажу. Будет почему длинный калаш, но короткий. Сейчас в коротком ходить нормально. Там найдем более. Хотя бы. Блин. Бакан прицел можно крепить.
хороший выбор. И броня фиговая. Да, выбор шикарный. А пахан, броня и фигня полная. Надо будет пистолеты продать, что это продать, разрешить, продать. Какие там маленькие денежки выручим. Что-нибудь хорошее. За все эти 7к мы купили только все что там. Калаш и патроны. Там получается 200 с чем-то патронов купили калашу и все. То это мы продавали еще свои оружки. Да. Все. Что мы смогли купить. Так, мне понравилась дверь закрыта. Хорошо. Я надеюсь, тут сталкер уже там на базу там вернулся, типа, уже сиди там, чай попивать с моими братниками. Главное, аккуратно делал их вступать, а то опять эта фигня. Представляете, как в предыдущем видео под конец. Если вы помните, худ в... То есть инвентарь вообще полностью исчез. Сим откройся. Выпустите меня. Закрывайся. Да ну, человек позже, уже 19 часов. Невезучий человек. Ночью домой идти, ну ладно. Дома жара вообще, не поверите. И форточки дверь открыта. Дай захлопнуть. Что жарко даже, кстати, на солнечной вообще стороне. И днем, и вечером ко мне солнце так хорошо попадает. Кстати, простите. То, что стрим никто не пытается сделать физически. Это не получается. Хотя если вы... Не знаю. Я снимаю это видео тогда, когда у меня еще стримы не выпускались. Не выпускаются. И пока не будут выпускаться. Потому что я пока еще осваиваюсь. Да, я свою планку понизил. Вместо 7 видео на этой неделе выйдет. Сейчас скажу. 6 видеороликов. Да. Вчера не было видеоролика. Не вчера. Короче, в четверг не было видеоролика. Да. Снимаю в пятницу. 10.0. 8 2018 год. Да. Мы же идем на базу сталкеров. Идем через дебри, как я люблю. Всегда на прохождении. Что надо идти? Через дебри. Чтобы точно попасть. Теперь вдоль заборчика. Так, перейти до входа. Здесь хоть этих кроссосов нету, которые сейчас встречались. А я теперь вспомнил, что будет у нас рядом с этими, с учеными, скорее всего, там кроссосы, что ли, будут. Ну, что-то связано с этим, да. Нападение, там, короче, кроссос, скорее всего. Снимаю все видео, я пытаюсь наперед, чтобы там иногда просто просмотреть, там, что я снимал. Знаете, что сегодня пока что не надо снимать. Ну и так далее. Не всегда есть время. То когда есть время, я тоже записываю. Там. Несколько дней, один... Мне кажется, ли я уже... Нет, я еще не прошел, я еще даже не дошел. Пройти я его никак не мог, я иду вдоль забора. Еще раз, давай. Вот. Ну. Вот. Ну.
Вот он, вход, да, вот. Или не вход. Вход. Член. И все не лучше. Итак, мы возвращаемся поздней ночью с почти сломанной броней, с калашом, но мы уверенно идем к этому командиру. Можно уже пройти. Я уже на мирной территории. Кстати, там еще какой-то человек стоит. Ну, по карте. Сейчас покажу. Поговорю, покажу по карте, что там есть. Посмотрите, вот сейчас покажу по карте, то, что тут есть человек. Вот, видите? Вот тут человек есть. Скорее всего, кто-то из торговцев. Вот он, видите, вот. Вот, вот он, вот. Вот. Блокпоста на дороге, вот. Вот, там на него наверху. А, это тоже квестовый персонаж. Ху, слушайте. Так мы можем к нему сходить в гости. Но я не пойду сейчас. Хорошо ловить. Честным людям мое почтение. Вот. Давай. Приветствуйте в нашем скромном лагере, солдат. Я выполнил задание, все сталкеры были зомбированы. Пришлось убить их. Я еще нашел одного одиночку. Он скрывался в вагончике. Хорошо. Он и дал мне ключ от шахты, где закрыл всех найденных монстров. Класс! А ты хоть объяснил бы, какой монстр там? Не? Гера. Да, жутко это все. Жалко ребят. Как бы я Земля им солдат пух. этих Ну конченых. что же, вправду, выполнил задание. Молодец. Вот награда А что твоя. вообще жить, если такие расклады Так, пошли? ты как, короче, нам В дали? долбаных блокпостах. И на нашем горбу в рай въезжают. До встречи. Техника у нас где? Вон она, техника. Сейчас мы с тобой поиздеваемся. Легкой дороги! Фу. Легкой дороги. Спасибо. Сталкер, Михалыч, техник, что-то там. У меня к тебе задание, там что-то есть. Не буду журнал сообщить. Хотя давайте. Так. Опять сапожища хреновые подсунули. Что у них совести совсем нет у этих? За неделю подошли гоплык. Короче, не понял, что он мне сказал, ну ладно. Сталкер, звал меня. Что за работа? Я тут вспомнил вот. Да, звал. Я слышал, ты шахту зачистил. Ты молодец, конечно. Парни, Ну ты выдал. мир им. Но не мог бы ты принести мне их инструменты сюда. Хотел бы свой старый приемник захреначить, чтобы сигналы большой земли ловить. Как скажешь?
как бы, чувак. Алло. Я понял тебя. До встречи. Уже не то. Что я тогда нашел? Подожди. Мне даже интересно сейчас. Ну ничего походил, да? О, 3 гранатки был. Чё их не нашел? Опять сапожища хреновые подсунули. Что у них Я понял, я не все нашел просто. совести совсем нету у этих. За неделю. Ладно, ребят, всем спасибо за просмотр. С вами был я, Сэр Сережа. Увидимся в следующих сериях. Всем до новых встреч. Всем удачи. И всем пока.